пошел. Йоу-йоу-йоу, я против системы, хоть вам и не верится. Ветер перемен подует, и скоро все изменится. Ближе, блядь, не да, хуйня. ближе. Так, сука, послушай меня, мои псы не спят. Мотив знакомый до боли. Ветер перемен, это когда тебя пиздят на моем районе. Какой район? Ты... Погнали нахуй! Раскрыть тему на похуй было рискованным ходом. Вроде все заебись и текст раскованно подан. Вот тропы те, что были стоптаны скопом. Еще немного и заменим иконы скобы на боба. Не можно только похлопать, я знаю способ особый. Взять со скобы, со стоков, слепить маскота из топов. Огромный нос и длинные дреды. Песни ТНТ, модные клипы на бэках. Сладкий певец в лосинах и черномазы и мёрда. 808-й вокал намазанный медом. Это просто фантастика, цель разбилась о кафель. Как там было у классика? Чё батл рэп, пацаны, от сердца до костного мозга. Хьюстон не пизда. Как и Дэвиду Костнеру, со мной все понятно. Это конец карьеры. Для меня подземный андер, это мертвый РР. Не шарю в общем, но ставлю бревно в колесо. В пантеоне олдов ноунеймы наставят крестов. Пока носатый ёкса тот на гробу составы несет. Батл октагон размером со 100 Миннесот. Но я темная лошадка, типа Предатора 9. Ветер перемен опаснее, чем сюрикен. Сейчас вам на риман на биток пиздата застелит. Ветер перемен, когда я сдую в твой пельмень, блядь.